Приветствую вас, дорогие телезрители! В эфире программа News on Air. С вами я, Мария Кардашевская. Ну что, давайте начнем. Автодиффузоры, свечи ручного изготовления, 3D-моделирование, изделия из глины, логопедическая студия – все это можно найти в бизнес-инкубаторе Ленского района. Он стал отличной платформой для старта начинающих бизнесменов и открыл для ленчан новый спектр услуг и коммерческих предложений. Подробности в сюжете Анны Кожевниковой. Как варят мыло и создают ароматы для свечей, что изготавливают на 3D-принтере и кто научит вашего ребенка чисто говорить, узнали гости бизнес-инкубатора Ленского района. Интересную экскурсию для них провела директор Галина Перевалова. Она рассказала об актуальных направлениях современной бизнес-среды, например, таком как 3D-моделирование. И на предприятиях, особенно как «Газпром», я думаю, это будущее актуально, да, следят за инновациями в промышленности. Поэтому если дети начнут изучать уже сейчас данную сферу, то и в будущем они будут востребованными специалистами. Логопед дал дельные советы участникам, родителям малышей. В студии мыловарения посетители вдохнули приятные ароматы. В керамической мастерской увидели, как изготавливают изделия из глины, а также узнали о преимуществах работы в стенах бизнес-инкубатора. Я считаю, что здесь очень хорошая поддержка для начинающих предпринимателей. Сегодня проходила экскурсия, и я показывала свои изделия. Задавали вопросы, как изделия готовятся. Я об этом всем рассказывала. Также я провожу мастер-классы для детей и взрослых по лепке из глины. Участников экскурсии впечатлили бизнес-начинания ленских предпринимателей. Познакомились с местными предпринимателями, которые здесь арендуют помещения. С некоторыми я уже встречался на выставках, даже покупал у них продукцию. Очень хорошее помещение для них с дешевой арендой. Также приобрел диффузор для автомобиля с ароматическими маслами. Изготавливает также здесь местный предприниматель. Такие экскурсии несут положительный эффект. Люди знакомятся с новой бизнес-средой, особенностями поддержки начинающих предпринимателей. У последних появляются новые клиенты, а у бизнес-инкубатора зачастую новые резиденты. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. И, конечно же, детские лагеря постепенно открываются в республике. Так, в Усть-Алданском Улусе откроют 20 летних лагерей для детей. С 5 июня 14 лагерей уже распахнули свои двери. Кроме этого, в районных учреждениях доп. Образования будут работать кратковременные курсы, на которых дети приумножат свои знания по разным предметам. За все время летними лагерями и курсами обучения планируют охватить более 1000 учащихся. Всего открыто 14 лагерей дневного пребывания, и с 15 июня будут открыты палаточные лагеря в Сотинской и Дюбсинской средних общеобразовательных школах. И также будет работать лагерь Республиканской спортивной школы Олимпийского резерва, и на базе дополнительных образовательных учреждений будут проведены летние школы и будут вестись краткосрочные программы дополнительного образования. В школах Нерингли с этой недели тоже заработали летние оздоровительные лагеря. Во время каникул будет 3 сезона. В программе различные площадки, направленные на всестороннее развитие детей. Наша съемочная группа побывала в школе номер 15. 3, 4, раз, два! 3, 4, раз, два! Посмотрите вы на нас! Посмотрите вы на нас! Первый сезон в самом разгаре. Он начался в понедельник и продлится 21 день. Этот лагерь носит название «Бригантина». Программа исследовательская работа, и мы каждый день проводим исследовательскую какую-то деятельность. Например, сегодня у нас еще по программе квест изобретение. А вообще каждый раз стараемся узнавать что-то новое, проводим эксперименты. А вообще стараемся развлечь детей. Если погода дождливая, ребята занимаются в помещении школы. Все остальное время проводят на улице. Всего в летний период запланировано 3 сезона. В программе не только развлекательные мероприятия, но и исследовательская и познавательная работа. Сначала мы приходим, делаем зарядку, потом идем на завтрак, потом играем, потом на обед, и нам дают полдник. Мне нравится, что тут весело, тут много детей веселых. Мы занимаемся всякими различными играми, мы гуляем. Мне нравится, как к нам относятся учителя. Вообще добрый и хороший лагерь.
Оздоровительный лагерь для школьников рассчитан на детей от 7 до 11 лет. В летний период лагерь примет 50 человек. Здесь же организовано питание, завтрак, обед и полдник. А вся основная программа предусматривает сделать детский отдых более занимательным, насыщенным и полезным. Ирина Жданова, Захар Головин, Нерюнгри. Ну а в Якутске, между тем, сейчас работает 44 лагеря с дневным пребыванием. Один из них распахнул свои двери в Национальной гимназии ровно неделю назад. 150 учащихся разделились на 4 отряда и занимаются по разным направлениям. С помощью компьютерной программы школьники обучаются 3D-моделированию, готовят поделки из бумаги, картона, поют и танцуют. Изучают национальную культуру, иностранные языки, в том числе китайский и английский. Развивающие занятия проводятся с 9 до 2 часов дня. У нас разные направления изучения иностранных языков, китайского языка, родной литературы, родного языка. И в основном после обеда у нас занимаются вожатскими делами. Занимаемся мы по программе Российского движения детей и молодежи. И большой уклон и внимание заостряем на патриотическом воспитании. Тем временем в День России разные народы объединились на гала-концерте этнофестиваля «Моя Якутия». Мероприятие стало главным украшением праздничного дня. Фестиваль проводится в республике второй раз и направлен на формирование у населения уважения к истории и культуре народов, живущих в России. Подробности в сюжете Галины Чекуровой. На Комсомольской площади в Якутске жители и гости столицы имели прекрасную возможность окунуться в колорит других национальностей, проживающих в стране. Организаторы уверены, что проводимое мероприятие позволяет почувствовать единение народов и могущество нашей большой страны, нашей России. В нашей праздничной программе участвуют народные самодеятельные коллективы Дома дружбы народов, отдельные исполнители. Вот действительно мир нужен на всей планете, поэтому призываем всех жителей жить в мире и согласии. Да здравствует фестиваль дружбы, согласия и единения. Мы Россия, мы вместе. Танцевальные и вокальные коллективы, сольные исполнители через свои номера рассказали и показали культуру своего народа. Одними из выступавших стала детская образцовая вокальная студия «Сырдык Сюрян», которая исполнила песню о нашей необъятной стране. Мы очень рады, мы очень гордимся, что живем в России. Россия наш дом, это наша страна, это наша Родина. Мы выступили сегодня песней «Утай Якутия» и пели прекрасную песню «Моя Россия». И желаю всем жителям республики счастья, добра, надежды и благополучия. Самые достойные участники получили свои награды и уже с нетерпением ждут следующего этнофестиваля. Галина Чекурова, Георгий Григорьев, Якутск. Алданская земля встретила якутское лето. В этом году праздник ИГЭХ прошел в День России. Многообразие культур многонационального района было раскрыто под официальным символом государства. Об атмосфере празднования, традициях единения и духовно-нравственных богатствах народа Саха наш следующий сюжет. Жительница села Хатыстыр Лариса Гермогенова, знатная рукодельница. О выделке шкуры оленя и особенностях жильной нити Лариса Давыдовна знает практически все. Мастерство она стремится передать молодежи, а орнамент у каждой искусницы свой. Узоры могут не только рассказать о хозяйке, ее доме и семье, но и уберечь близких от злых сил. Вот, например, я мужу шила. Вот эта оторочка вот с белым мехом означает, что вот оберег от плохого, как забор считается, чтобы к нему ничего вот не приставало, оберег. И вот это вот белый мех, это день, черный, коричневый, ночь, день, ночь, чтобы у меня муж долго жил, чтобы у него много-много впереди дней и ночей было, долголетие желаю. Лариса Давыдовна представила лишь часть своей коллекции на празднике ИСЭХ. В День России жители Алданской земли встретили якутское лето. Совпадение праздников стало не случайным. Алданский район многонациональный, и на народных гуляниях раскрывается гармония красоты и великолепия множества культур.
Уру Яйхал от якутского моего народа. Наш город Алдан считается самым таким дружным. Почему? Потому что у нас живет очень много национальностей, и каждый знает свою культуру, и это нас всех объединяет, и мы поэтому живем очень дружно. На площадке Сывыки всеми красками играли таланты, коими богата северная земля. Кружились хороводы и танцы, не стихали переливы песен, сказания сплетались со звуками хамуса. На торжественном открытии праздника состоялась церемония награждения жителей, чьи достижения и успехи стали особенно значимыми. После официальной части праздника взрослые и дети могли попробовать силы в разных конкурсах. Впечатления, эмоции самые-самые приятные, самые радостные. Это очень такой семейный, дружный праздник, который нас, наверное, сплотил всех. Почетными гостями праздника стали жители Мегино-Кангаласского улуса. В этом году дружбе промышленного и сельскохозяйственного районов исполняется 55 лет. И из года в год традиции товарищества и единения крепнут. Мы очень этим дорожим. И за это время было реализовано немало проектов, которые дали нам толчок к развитию. И надеюсь, что наша дружба еще будет развиваться. Исых для жителей района остается одним из любимых праздников. Встреча якутского лета на Алданской земле вновь даровала каждому гостю возможность прикоснуться к традициям, стать участником национальных обрядов и почерпнуть духовно-нравственные богатства народа Саха. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан. И о спорте. С 11 по 15 июня в столице республики проходит региональный этап всероссийского соревнования юных футболистов «Кожаный мяч». Команды, занявшие первое, второе и третье места, награждаются кубками, медалями и дипломами. Победители регионального этапа по возрастным категориям поедут на всероссийский этап соревнований юных футболистов «Кожаный мяч» в регион России. Младшая возрастная группа в Астрахань, средняя в Иваново, старшая в Волжский. Всего в соревнованиях принимают участие 14 команд из разных улусов республики. Впервые в этом году проводится соревнование «Колосок». Почему? Потому что все-таки городские ребята, они более подготовленные, и физически, у них и технические оснащение хорошее. А вот сельские, конечно, они уступают. Ну, поэтому сделали вот «Колосок», как бы отдельно их проводят. Маленький возраст, младшие ребята, да, положение прислали нам с Москвы оттуда, значит, с Российской Федерации. Участвуют. У них, значит, поле 30 на 45 до 55, это у младших. Поэтому мы 2 поля маленьких, и для старших мы сделали поле побольше. И на этом у нас пока все. Спасибо, что были с нами. Больше новостей вы можете узнать на телеканале Якутия 24. С вами была Мария Кардашевская. Увидимся в эфире.